Телеканал «Якутия-24» представляет документальный проект «Люди специальной военной операции». На специальную военную операцию я попал по мобилизации, по плановой, которую объявил наш главнокомандующий, президент России Владимир Владимирович Путин. До этого я работал в одном ведомстве, и за сохранением рабочего места я поехал на специальную военную операцию. Вот вы находитесь здесь уже довольно приличное время. Скажите, на ваш взгляд, человек может привыкнуть к войне? Нет, человек к войне привыкнуть не может, но есть три стадии: страх, потом привыкание и пофигизм. Вот из них самая страшная стадия – это пофигизм, когда человек теряет чувство страха и делает необдуманные поступки. Скажите, вам здесь снятся сны? Да, сны снятся часто, почти каждый день, Что каждую снится ночь. чаще всего? Чаще всего обстрелы. Ну и дом, друзья снятся. Соответственно. Вы уже думали о том, что вот вернетесь домой с победой, что сделаете первое? Первое, конечно, увижусь с матушкой. Второе, увижусь с друзьями. И буду строить планы на мирную жизнь. Так сказать, по зову сердца пришел в учебный центр «Батур», прошел подготовку, ну и, соответственно, стал участником специальной военной операции. Можете вспомнить первый день или первые дни, когда вот вы прибыли на специальную военную операцию? Так как у нас подготовка происходила, очень долгое время, мы были, в общем-то, ко всему готовы. Нас готовили очень хорошо. И физически, и морально, ко всему мы были готовы. Вот. Первый день, когда наши руководители нас сводили постепенно. Мы на каждом этапе проходили, допустим, неделя, 10 дней. Не так, что нас сразу взяли и бросили на передовую. Нет, мы до передовой дошли через определенное время. На каждом этапе сначала в тыловые части попали, потом там какое-то время нас готовили. Когда на передовую, конечно, зашли, постоянные обстрелы, это было впечатление от этого, наверное, когда первые обстрелы эти начались, тогда да, было тяжело. Многие, в общем-то, с нами рядом служили много, ребят из других регионов России, почти вся Россия. И, вот именно первые обстрелы некоторые, в общем, не выдерживали, а уходили в тыловые части, спускались. Именно с нашего призыва, нашего Батура, ребята все прошли все это до конца. У нас 2 200-х, остальных, потерь не было. Все благодаря хорошей подготовке физической, и, соответственно, самое главное, конечно, психологическая, моральная поддержка и подготовка. И даже когда мы на передовой находились, нас постоянно поддерживали и подготавливали к любым ситуациям. Скажите, пожалуйста, что в вашем понимании значит слово «патриот», слово «патриотизм»? Патриот,
я думаю, что это защита Родины, ну, прежде всего, своей семьи, своих друзей, близких, родных. Ну, это, наверное, самое главное. И последний вопрос. Находясь там, по чему или по кому вы больше всего скучали из гражданской и мирной жизни? Находясь там, мы выполняли, в общем-то, работу, и я здесь своим близким, родным, семье своей сказал, что это тяжело, в общем-то, в таких условиях постоянно думать значит, о своей семье, о своих родных, поэтому, как сказать, я пытался от этого, как сказать, не думать об этом. Вот. Хотя я знаю, что меня все поддерживали, и ну, я чувствовал это. По мобилизации вечером с друзьями смотрели видео обращения главы, как говорится, не главы, а президента России. Вот, о частичной мобилизации, но и на следующий день в 9 утра якутский военкомат с билетами пришли и, как говорится, самые первые записались, и все, и в этот же день отправили. То есть опыт есть, да? Ты проходил срочную службу? Срочную службу проходил, контракт служил. Что вот заставило тебя не ждать повестку, а самому взять и прийти? Ну, не знаю, скорее всего, наверное, долг родине. И воспитанники мои тоже пошли на мобилизацию, ну а я как руководитель, как я могу остаться в стороне? Вот. Я пошел вместе с ними. Вот ты уже довольно долгое время находишься здесь. Скажи, на твой взгляд, человек может привыкнуть к жизни на войне? Да, конечно, может. Главное, чтобы была поддержка окружающих, братьев, близких, дома. Если есть жена, дети. Можно привыкнуть и потом вернуться домой и как бы без негативных последствий. Почему или по кому, или почему и по кому ты больше всего скучаешь? Ну, по жене, да, по сыну маленькому. Он растет один и как бы хочется, чтобы быстрее СВО закончилось и вернуться обратно, воспитывать его. Я сам являюсь ученой степени доцент, и этот кличку мне подзывной так и сказали, будет доцент. Когда первые дни начались, уже в сентябре, уже принял решение, что я туда поеду, и в конце октября я уже находился там. Можете вспомнить, может быть, первые дни или первый бой, который вот у вас произошел на СВО? Ну, первый бой, когда мы туда приехали, уже 15-й день уже мы оказались на передке. Ну, хорошо, что старшие братья там были, до нас, которые приехали. И эти ребята, короче, нам очень сильно помогли. И если их не было, конечно, мы тут живыми не стояли бы. Но, как всегда, первые бои, первые дни, они никогда не забываются. Что в вашем понимании значит слова патриот, патриотизм? Ну, самое главное, это если ты себя любишь, своих родных, свою мать, детей, родину, то значит патриот. И последний вопрос. Как вы думаете, человек может привыкнуть к войне? Да, это 100%. Человек привыкает на войне. Ну, кто как. Если вот возьмем пример наших ребят, которые они обратно вернулись, и уже некоторые уже 4-й раз туда езжают и находятся там. Ну, приехали сначала на учение в Беларусь, ну а там уже 24 февраля уже зашли на территорию Украины. Ну, дальше все сами знаете уже. А можешь вспомнить свой
первый бой? Первый бой у нас был в Гостомеле. Ну, такой, ну, в основном больше такой артиллерийский был. А так, ну, следующий бой был на самом ближайший, это на втором направлении, в Шервудском лесу, или как он правильно называется. Что вот ты ощущал в тот момент, когда понял, что это уже, ну, это уже бой, это уже прям по-настоящему? Ну, понял я больше, скорее всего, как только зашли на Украину, буквально через дней 10 это, то, что все так просто не получится за 3 дня, как говорили. А ну, потом дальше уже, как бы на втором направлении больше боев было, таких стрелковых и артиллерийских по нам, ну, как бы. Ну, и мы тоже артиллерией давили. Ну, больше, говорю, через 10 дней больше понял, то, что, ну, надолго это будет все. Ты находишься здесь уже довольно долго. Скажи, пожалуйста, на твой взгляд, человек может привыкнуть к жизни на войне? Ну, я думаю, может, но все равно, как бы, отдыхать все равно нужно. Как бы отпуск, не отпуск, повидаться с семьей, с родными. Как бы, а так. Но все равно надоедает. Как бы. У тебя уже есть мысли, планы, что ты сделаешь в первую очередь, когда вернешься домой с победой? Ну, планы, я не знаю, какие. Ну, больше с семьей проводить время. Ну и как бы дальше совершенствовать свою боевую подготовку. Как бы тренироваться. Ну так. Продолжать дальше свою жизнь, как раньше, да, было все до военной операции. Первый раз, когда начался СВО, я начал штурмовать военкомат. И первый раз улетел 27 апреля. А потом второй раз с Ботром, отрядом Ботр. 2 раза был. Первый раз в Донецкой области, второй в Луганской, Харьковской, под Харьковом. Можете вспомнить свои ощущения от первых дней пребывания на специальной военной операции? Первый раз это 9 мая было как раз, когда мы стояли на посту, начали бомбить нас, обстреливать артиллерией. И там только светило, что такое бомбежка. И как раз первый раз видел, когда взрывались взрывы. Мне было как-то интересно, что и по-настоящему я видел взрывы, бомбы. Вот тогда я ощутил сначала. Как вы думаете, человек может привыкнуть к войне, к жизни на войне? Не знаю, для меня это привычно. Вот собираюсь тоже 3-й раз ехать в сентябре. По-моему, война призывает человека, который привык, наверное. А скажите, что в вашем понимании, что значит слова патриот, патриотизм? Патриот, значит, я родился в СССР, поэтому воспитался по-патриотистски. Ну, читал там «Герои, пионеры», типа этого. Ну вот поэтому постоянно смотрел фильмы про войну, поэтому я чувствую себя патриотом. — 21 сентября Верховный главнокомандующий объявил всеобщую частичную мобилизацию. 23 сентября я призвался со своего города. 10 октября я уже был на территории СВО. Да, я призвался по повестке, но эту повестку я попросил сам. Вот какие мысли у тебя были в тот момент, когда шел в военкомат для того, чтобы получить повестку, чтобы поехать на СВО? Ну, я на самом деле давно уже слежу с самого начала, с 24 февраля за специальной военной операцией. Что-то где-то моментами меня тревожило, где-то я думал, чтобы помочь своим ребятам. Но
у меня есть семья, и все не мог конкретно решиться. Но потом уже, когда объявилась мобилизация, я принял решение, что я готов пойти на фронт и отдать какой-то долг своей стране. Можешь вспомнить свой, может быть, первый или какой-нибудь самый такой запоминающийся бой? Да, трудно об этом говорить. Это было в апреле месяце этого года. Это мы работали на управлении на Угледаре. Там творился ад просто. Сложно описать это словами и передать это как-то. Но я думаю, что когда я вернусь домой на гражданку, я думаю, мне так страшно уже никогда не будет. Может ли человек привыкнуть к жизни на войне? Ну, человек так устроен, что он ко всему может адаптироваться. К войне привыкнуть можно, но нежелательно. Я где-то моментами уже что-то привык, но хочется быстрее отвыкнуть от этого. И последний вопрос. Тебе здесь снятся сны? Да, бывает. Время от времени бывает, да. Что снится, если снится? Да, разное. Это самый, наверное, популярный сон, это, наверное, это дом, родной город. Бывает и взрывы приснятся, просыпаешься от них. По-разному. Что-то хорошее, что-то плохое. Чаще всего хорошее. Это, наверное, зависит от того, о чем думаешь перед сном.